Дочь. Ты распаливаешь костер? Да. Молодец, умничка. Сегодня решили поработать и шашлычки сделать, да, дочь? Дочь. Да. Скажи привет. Привет. Ой, Доня, аккуратно. Зачем? Как зачем? Давай будем распаливать костер. Потом будет угли. И будем делать шашлык. Кору положить надо, она быстро загорается. Мама, можно и мне босить? Бросай. Аккуратно только. Ну, потому что огонь горячо. Сейчас распалим. Да. Вот угли у нас. Он Будем жарить тает. шашлычки. Он тает. Что? Он тает. Улетает? Можно еще? Ну, больше. Зачем? Ну, мне надо. Одну бумажку еще. И хватит, достаточно. Хорошо? Да, ну, пойти. Дочь. Какой мы большой костер распалили? Много вещей. Большой уже костер. Аккуратно, не обожгись. Нет, не попала. Идем дальше. Не надо так ножками. Вот это. Аккуратно вылазь оттуда, а то наткнешься на что-нибудь. Вылазь. Готово. Сейчас будем делать шашлычки. Ваня занимается поливкой цветов. Да что делаешь? Я заливаю цветы много. Ты так люблю. Что ты делаешь? Песок туда побрали. Дочь, это ж не песочница. Это баба грядку сделала, а ты копаешься как Хрюша. Ты Хрюша? Нет. Хрюша, Софья. Спокойно дышать. Хрю-хрю. Куда ты прешь? Я туда, ты оттуда. Ну, Вань. Кончился жертв. Вот так. Что ты лепишь? Пирожки? Да. Вот это вкусно, мои бедростики. А с чем у вас пирожки? И тортиков. А пирожки с чем? Тиельки, медими будет. С чем, с чем? Надорадками С будут. шоколадками, пирожки? Да. Круто. Они и будут две. Вот. А потом мы сделаем тиели белорус. А, вот тут. Вот тут он 3. Замечательно. Дочь, Донь- яичко кушай. Доня перекус. Да, дочь? Вкусно? Сейчас посмотрим, что у нас тут получается. Ой, какая вкусняшка. Шашлык готовился. Да. Половину уже съели.